пиво, бат. Пиво, пиво, бат. Жизнь ворам. Смерть мусорам. Видеоблог. Я Арина.пис. А ты? Я Лена.кис. Не, Марусь. А, да, вот так. Она его. У вас подбородок, девушка. Да. Итак, мы снимаем влог, мы пришли. давай вот в казачий дворик. Да, тут все. Никита стал Гена Турбо и Дюша Метелкин. Мы стоим. Вот, да. Вот. Я в тапочках. Без тебя все не так. Начинается видеоблог. Время 8 утра. Сейчас мы поедем Лагману. Такси Лагман. Лиману. Мы пойдем на Вот, типа, вот, да. А вот на Лагмане. Мы чиляем. Вот Саша итог махал, таков. я махал в ответ. Мы никуда не поехали. Потому Нас что на на Лимане... Что? Волна. Пиздец там. Да. И мы едем завтра. Бухаем? Не, хуйня. Видеоблог горит. Дискотека. А че один-то, ёпта? Привет, привет. Ты ёбнутый, ты чё? Просто идем по парку, блядь. Дата возвращения. Это второй раз, когда мы В этом месте. Сегодня светит солнце. И мы ждем, пока там что-то сделают. С лодкой. Вот, стоит Арина.кис и Лена.пис. Ну или наоборот. Не важно. Вот, короче, мы вот. Доброе утро. Да. Мы опять не уехали. Знаешь, не судьба нам смотреть Лиманы. Да. Так что вот. Мы опять сидим в машине и едем домой. Пойдем на море сейчас. Итак, Время без 23. да, и как бы... Мы едем на Лотосы. Да. На Лиманы. Куда? На Лиман. Вот. Стою, давай. Покатаемся. Мы поедем. Мы без приключений. В итоге мы заглохли посреди Лимана. Нас сейчас негде сидеть, потому что он очень грязный. И ногами очень хорошо сидеть. Спасибо. Спасибо. Мерси. Лена.пис, кис, иди сюда. Короче, мы доехали. Да, с ветерком, так сказать. Да, дядя Коля где-то остался в камышах. Мы покупаем раков. Мы купили раков. Да. Саш. Что? Все хорошо. Тебе понравилась поездка? Мне понравилось. У него типа не Зато я снимаю. Ла-ла-ла. Какая тупая. Еще не пила даже. Ла-ла-ла. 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 Давила, а любви не дала, зацепила меня. На вслух произнесет. Вспышка. И пусть молчит. Но все же помни, блядь, он сжигает фонари, проклятый дождь. О, нежный мальчик, ты прости меня за эту дрожь. Ты засадишь, я... Не буду, это ты. Сашка, в лодку. Хуй пилот.